Привет, дорогие друзья! Сегодня готовлю очень простое блюдо. Вот когда в моей семье начинаются заболевания, советуют все врачи, кто заболел ковидом, это против туберкулеза, против пневмонии, против вообще любых заболеваний легких. Значит, берем полкилограмма хорошего домашнего сала и чистим 2 средние головки чеснока. Друзья, настроила мясорубочку. Теперь перекручиваю все вместе, сало вместе с чесноком. Друзья, все я уже перекрутила. Я перекручивала на очень мелкую мясорубочку. Видите, очень маленькие дырочки. Если у вас мясорубка с крупными дырками, перекрутите сало 2 раза. Раз прогоните и еще раз прогоните через мясорубку, чтобы оно было такое прям, знаете, мягенькое-мягенькое. Теперь хорошенько это нужно все дело размешать. Так, немного нужно поперчить. Здесь у меня душистый и черный перчик. Кто любит поострее, добавляйте красный перец еще. Значит, смотрите, что еще хотела сказать. Сало, если покупаете свежее, его нужно обязательно засолить. Я сало перекручиваю всегда уже соленое. Я сюда соль не добавляю, потому что здесь соли достаточно. Сырое сало, свежее, с чесноком не перекручивают. Надо, чтобы оно было все-таки просоленное уже. Все, в принципе. Вот намазочка уже и готова. Вот, я уже баночку подготовила, только нужно ее простерилизовать. И вот этот вот полкилограмма, грубо говоря, сала вот этой намазочки я складываю в банку. Каждый день мы делаем себе по 2 таких бутербродика, съедаем. Это приблизительно, на один бутерброд идет приблизительно 15 грамм вот такой намазки. Вот 2 бутерброда это 30 грамм. Очень полезно в день съедать 30 грамм вот такой намазочки, чтобы не болеть. Чтобы не болели вы, ваша семья, делайте вот такое сало с чесночком. Ешьте такие бутербродики, будут у вас идеальные ногти, кости, волосы. В общем, все будет прекрасно и не будете болеть. Кому понравилось мое видео, ставьте пальчик вверх, подписывайтесь на мой канал, будет еще очень много вкусных рецептов. И с вами была Юля, и всем, друзья, пока. Так, друзья, шкурки не выбрасываем. Вот так вот вешаем их на такую хорошую плотную ниточку. У меня такая, как капроновая, знаете, как обувь шить. Нанизала, и теперь синички будут кушать. Помогаем птичкам перезимовать.